鲜，今夜携手相聚，欢乐无眠。2007俄罗斯中国年开幕式文艺晚会《春天的交响》演出到此结束，祝愿中俄两国国家繁荣昌盛，人民幸福安康，祝各位贵宾晚安，朋友们再见。Сегодня вечером песни растекаются словно озеро. Сегодня танцующие люди порхают словно бабочки. Сегодня мы, крепко взявшись за руки, веселимся, не зная сна. И сегодня мы желаем, на языке искусства желаем процветания Китаю и России. Желаем счастья и мира великим народам наших великих стран. А еще мы желаем, чтобы отныне все наши встречи были похожи на сегодняшнюю, чтобы они были радостными и добрыми. Зайден! До свидания!